Чинок гідний поваги кілька днів тому здійснили Севастопольські дайвери Олексій Мардасов та Артем Євпак, які опинилися у потрібному місці у потрібний час, діяли оперативно та безстрашно, завдяки чому врятували людське життя. Нагадаємо, що 7 липня у районі Бухта Козача з обриву близько 25 п'яти метрів заввишки у море впав автомобіль. За кермом автотранспорту знаходилася жінка. До моменту прибуття рятівників на місце події було встановлено, що постраждало вже доставлено на берег одним зі свідків. Звичайний день для дайверів Артема Олексія та його родини розпочався надзвичайною подією. Автомобіль, що летить з обриву у море, спочатку сприйнявся просто як розіграш, бутафорія. Допоки на воді вони не побачили людину у крові. Ситуація відразу прояснилася. Це не жарти. Ми вийшли з друзями і вийшли. Ми з 243-го причалу і пошли через замис Херсонес і приблизились к заброшеної нині. радиолокационная станция раннего обнаружения, но не доходя до 35-й береговой батареи. В этом районе мы планировали осуществить, осуществить спуски с водолазами. Я сам инструктор подводного плавания по нефтским ассоциациям. И ну, давно уже как бы, мы занимаемся этим. И поэтому вот, мы как раз пошли в тот, в тот район, потому что там очень красивые места под водой. Объективно там пещеры, ну красиво. Вот, и где-то в районе 10.00 я всех водолазов, которые у меня были, дайверов мы их назовем, да, спустил под воду, ну, то они ушли с корабля. И остались втроем мы там, я, вот Александра, моя дочь, еще Юля, жена. И вот Сашка увидела случайно совершенно, что с обрыва падает машина. Это такое зрелище было, ну, удивительное, непонятно, что такое. И просто мы увидели, вот заметили, Александра первая заметила, закричала, я после этого ну, среагировал и пошли мы туда к обрыву к этому, смотреть, что там такое, нужна ли помощь, есть ли люди. Машина падала с разгона, вот таким, она не покатилась именно, а упала как полетом. Я помню, что был серый цвет, и машина староватая была такая, не новая. Даже не испугалась, это было как-то неожиданно, вот такое состояние было, неожиданность. Чоловіки діяли рішуче. Постраждало было доставлено на берег, Выкликали службу МНС та швидку допомогу. 7 июля нам в оперативно-диспетчерскую службу поступил сигнал о том, что в районе Казачьей бухты автомобиль упал с высоты около 20 метров. Нами было направлено туда аварийно-спасательное отделение аварийно-спасательного отряда специального назначения. По прибытию к месту было установлено, что действительно автомобиль находился полностью в воде, его сверху было видно, и предварительно, что человек, который находился в автомобиле, в автомобиле, был спасен проходящим мимо катером и доставлен на ближайший дикий пляж. Наше аварийно-спасательное отделение переехало на дикий пляж, действительно человек находился на пляже, сотрудники скорой помощи оказывали ему первую доврачебную помощь, нашими подразделениями этот человек был поднят карете скорой помощи, потому что э, дикий пляж там усложнялся тем, что высокий обрыв был, тяжело было подниматься, даже одному человеку э, тяжело подняться наверх, а мы подняли носилки с пострадавшей, подняли, передали карете скорой помощи. Параллельно к месту было направлено водолазное отделение аварийно-спасательного отряда специального назначения, которое задача которого входило обследование автомобиля. Они обследовали на наличие, есть ли там люди или нету. И дальнейший, произведен был дальнейший подъем этого автомобиля. При помощі автокрана за героїчний вчинок Олексій та Артем були нагороджені листами подяки від начальника управління державної служби України з надзвичайних ситуацій у місті Севастополі, генерал-майора міліції Геннадія Сухорушенкова. Також вони отримали дипломи номінантів всеукраїнської премії герой рятівник року. Маленька рятувальниця також отримала подарунок від МНСівців – м'яку іграшку. Міс доложили сразу же тому, що ми чи саме помогли И спасли, как более конкретно, и вернулись и уехали. Я говорю, ищите, давайте, потому что так не может быть. Я искренне благодарю вас за это. Я, конечно, понимаю, что это вы сделали, не задумываясь о том, что сегодня через какое-то время, значит, вас здесь найдут, вас встретят. Життя це найцінніше, що є у будь-якої людини. Втратити його значить втратити все. І дуже важливо, що людям, які опинилися у важкій ситуації, небеса посилають на допомогу таких собі янголів-охоронців, сміливих та рішучих людей, здатних на героїчні вчинки.